В 2021 году город Чебоксары был удостоен почетного звания города трудовой доблести. В связи с этим сотрудниками Госархива «Современная история» была подготовлена документальная экспозиция «Чебоксары. Город трудовой доблести». В данную экспозицию включены документы, которые раскрывают это историческое событие. В годы Великой Отечественной войны жители города Чебоксары внесли существенный вклад в общую победу над фашистской Германией. В невероятно трудных условиях в кратчайшие сроки строили новые и реконструировали старые предприятия, давали все необходимое для фронта для победы. Несмотря на то, что новость о нападении фашистской Германии была для многих неожиданной, мобилизация началась организованно и с высоким патриотическим подъемом всего населения. Одним из важнейших показателей перестройки хозяйства явилось размещение ввод в действие эвакуированных предприятий. С первых дней войны предприятия Чувашии приступили к выпуску военной продукции. Были реконструированы заводы, созданы специальные цеха по выпуску оборонных заказов. В Чувашии в годы войны были эвакуированы 28 предприятий, фабрик и цехов, почти половина была размещена в городе Чебоксары. В 1941 году для размещения текстильного оборудования и организации текстильных предприятий в Чувашской ССР были предоставлены здания бывшего сельскохозяйственного института и здание кооперативного техникума со всеми постройками и складами города Чебоксары. Самым крупным среди эвакуированных в Чувашскую республику предприятий был Харьковский электромеханический завод, впоследствии Чебоксарский электроаппаратный завод Наркомата электротехнической промышленности СССР и Ленинградский завод «Электрик». Первый эшелон с оборудованием завода из Харькова прибыл в город Чебоксары 14 октября 1941 года. Вместе с предприятием прибыли 264 инженера и техника, 143 рабочих с семьями. Эвакуация цехов и реле спецаппаратуры продолжалась с 25 декабря 1941 по 1 января 1942 года. Завод разместился в учебных корпусах и общежитиях пединститута, кооперативного техникума и клуба строительных рабочих. Первая продукция была выпущена в декабре 1941 года. В феврале-марте 1942 года в Чебоксары была передислоцирована часть оборудования Ленинградского завода «Электрик», вместе с которым было эвакуировано 219 работников. Здесь выпускались установочные изделия для танков и самолетов, реле и автоматика, специальная морская аппаратура. В 1944 году за успешное выполнение задания правительства по обеспечению аппаратуры авиационной и танковой промышленности завод был награжден орденом Трудового Красного Знамени. Завод резинотехнических изделий, ныне Чебоксарское производственное объединение имени Чапаева, который был перепрофилирован в ноябре 1941 года, выпускал боеприпасы. Впервые в Советском Союзе был освоен выпуск осветительных бомб и парашютных ракет. Авиабомб различного типа было выпущено более 5,5 миллионов единиц. Завод также специализировался на производстве артиллерийских снарядов и патронов. Одно из старейших предприятий города на тот период, Чебоксарский ликероводочный завод, также был перепрофилирован на выпуск продукции для фронта. Знаменитые коктейли Молотова в качестве средства борьбы с бронетехникой противника выпускались в его стенах. Объем продукции завода возрастал с каждым месяцем. Табачная фабрика была эвакуирована из московской фабрики «Дукат» в ноябре 1941 года. Оборудование прибыло комплектно на мощность 1 миллиард штук папирос в год. Она размещалась в клубе ликероводочного завода Наркомпищемпрома Союза СССР. В 1942 году из Украинской ССР была эвакуирована Одесская трикотажная фабрика имени Крупской. Ей предоставлялось здание акушерской школы со всеми служебными помещениями. Для работников предоставлялась жилая площадь для всех членов семьи. Несмотря на тяжелое военно-экономическое положение, работа в области культуры не прекращалась. Непростые военные годы Чувашский театр пережил вместе со своим народом. Он стал центром сосредоточения культурной жизни республики. Деятели искусств, оставшиеся в тылу, считали себя мобилизованными и направляли все силы на общее дело победы. Актеры играли на сценах театров и сельских клубов, на вокзалах, призывных пунктах, воинских частях, ставили спектакли в фонд обороны, отдавали свои сбережения на помощь фронту и семьям фронтовиков.
Из информации следует, что с 23 июня 1941 года по 1 марта 1942 год Академический театр провел 308 спектаклей. Неоценимый вклад в победу страны внесли работники здравоохранения города, в том числе работники эвакогоспиталей номер 3056, 3057, 3058, 3061. В Чебоксарах при госпиталях были открыты специализированные отделения: хирургический, травматологический, неврологический, глазной, урологический, отоларингологический, физиотерапевтический. Для повышения квалификации врачей и среднего медицинского персонала проводились научно-практические конференции. Многих направляли на курсы повышения квалификации в Казань и другие города. В суровых условиях войны в эвакогоспиталях велась научно-исследовательская работа. В госпиталях номер 3056 и номер 3057 было хорошо поставлено комплексное лечение больных в послеоперационный период. Для восстановления функций конечностей применялись массаж, лечебная физкультура, физические упражнения, трудотерапия и физиотерапевтическое лечение. Кроме своей непосредственной работы, врачи госпиталей принимали активное участие в организации медицинской помощи в военных гарнизонах, военных училищах, отдельных воинских частях. Проводили среди них профилактические мероприятия, санитарно-просветительскую работу. В апреле 1942 года заработала Чебоксарская предельно-ткацкая фабрика, которая стала основой развития всей текстильной промышленности Чувашии. До конца 1942 года было выпущено 2 миллиона метров ткани для пошива обмундирования для более чем 200 тысяч бойцов. Чебоксарская промысловая артель, промкомбинат и лескомбинат выпускали валенки, рукавицы, патронные сумки, лыжи, лыжные палки, тару для боеприпасов. Чебоксарская артель «Металлист» производила фурнитуры для повозок, лыжи и снегоступы. Пищевые предприятия города, в частности, Чебоксарская макаронная фабрика, Чебоксарская механическая мельница, Чебоксарский хлемкомбинат, Чебоксарский мелькомбинат принимали активное участие для обеспечения фронта. В военные годы хлеб ценился наравне с боеприпасами. Он давал силы фронтовикам, спасал жизни блокадников, помогал выживать в тылу. Таким образом, единство фронта и тыла в полной мере проявилось в массовом трудовом героизме советского народа, направленном на обеспечение Красной Армии всем необходимым для победы. За короткий срок были введены в строй новые промышленные предприятия, давшие фронту оборонную продукцию. Ежегодно выполнялись и перевыполнялись планы не только по промышленному и пищевому производству, но и текстильной, трикотажной, табачной отрасли, а также неоценимый вклад внесли в систему здравоохранения эвакогоспиталя.